И Украина долбила не Луганск и Донецк, а долбила российское военное формирование, которое незаконно зашли на ее территорию. Или ты считаешь, что с чего-то с бадуна украинское население Луганска и Донецка вдруг захотело стать автономным, в связи с чем? Ну в связи. С чем? Что такое случилось? 30 лет не хотели автономии в составе Украины, а вдруг в 2014 году якобы захотели автономию? Кто тебе такое сказал? Не, ну тут ты прав. Я, конечно, еще не изучил те материалы, которые ты сказал, но. Ты сам уезжал из Луганска, или тебя родители вывозили? Судя по возрасту, тебя родители вывозили. Родители. Родители вывезли. Почему не выехать на украинскую территорию? А, потому что Украина стреляла по Луганску. Mm, ну и плюс в России слишком много родственников было, и в России бы основаться было бы А, Пошли. родственников больше в России, чем в Украине. Нет, смотри, у каждой страны есть же армия. Если будет приказ, тогда